Уважаемые пассажиры, уступайте место для сидения пассажирам с детьми дошкольного взрослого, тяжелым женщинам, инвалидам и пожилым людям. Припинок. Механіко-технологічний коледж. Наступний припинок – Казінця. Наступный припынок – Казинца. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Казінця. Наступний припинок – Вільське. Наступный припынок – Вільське. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Вільське. Наступний припинок – Каракевич. Наступный припынок – Каракевич. Осторожно, двери зачиняются.